Отже, ми зараз починаємо солодку тему нашого ефіру. Довгоочікувано. довгоочікувано такого, спекотного солодка. дня довгоочікувана солодка тема. І представляємо вам нашу гостю, вітаємо вас Ірина Шитюк, отже співвласник фірми з виробництва морозива. Доброго ранку, доброго вітаємо. ранку Семенівно, ми раді вас бачити. І ось така дуже актуальна тема. У такі спекотні дні хід продажу це, звичайно, морозиво. До речі, В спекотные дни Вечевается, что морозово больше продается? Ну, когда очень спекотнее, то тогда нет А вот сейчас температура как раз, как для, раз для мороженого Как раз для мороженого да. а, я, а в надто спекотнее, что не хочет А ну, Тогда все не прячутся не. в холодочек Пьют много воды Вот, А мороженое как-то, оно же сладкое Вот, Но все равно, понимаете Есть любители мороженого, которые его кушают круглый год Причем абсолютно не имеет значения Жарко или минус 20 Люди любят мороженое и кушают его То есть фанаты есть є... И это хорошо. А скажите, пожалуйста, морозово – это продукт вкусный или полезный? И вкусный, и полезный. А что в нем? Ну, смач... и, смак... И, смак... и все понятно, хотя э, очень сложно выбрать на самом деле. Ну, выбрать действительно хочется. сложно, потому что очень большое… Ну, вот мы производим более 70 наименований мороженого, а другие заводы, которые покрупнее нас, производят еще больше количество наименований. То есть выбрать действительно очень сложно, но… Ну, как правило, люди выбирают для себя понравившееся мороженое в начале сезона. Вот купил, понравилось и все. Особенно если появились новинки. Мы в этом году тоже сделали интересные три новинки. Вот людям очень понравилось. И как бы каждый год стараются все заводы делать какие-то новинки. Но тем не менее, те, те виды, которые как бы уже завоевали свою популярность, своего покупателя, они постоянно в ассортименте находятся. И... Но вопрос, а что может быть нового в мороженом? Казалось бы, рецепт на века один и тот же. То есть, что, какие-то начинки, да, или какие-то там ну, добавки? Ну, что, а давайте, что, может быть а нового? А давайте я перебью трошечки, подивимося сюжет про историю выникнення морозова, а давайте. потом потім про новинки. А вы Шановні друзі, можете долучитися до нашої розмови за телефоном 76 92 42 і поставити свої запитання. З початком літа продаж цього солодкого десерту зростає без перебільшення у сотні разів. Такий вид ласощів є дуже популярним серед дітей та дорослих. Морожена. Яке найчастіше любите на морожено? Пломбір. Морожене, кушаю іноді ескімо. Морожене. А якої любите морожене більше? Малюкам. Малюкам? А оно на палочки чи... Стаканчики вафельно. На палочки. Вам холод називається. Ви скажіть, на паличці чи в стаканчику? Брики. Хоча достеменно і невідома дата народження Морозова, проте варто сказати, що воно було знамените здавна. Існує легенда про те, що Олександр Македонський куштував морозиво під час одного із своїх перських походів. Відтоді він віддавав накази своїм підлеглим приносити сніг з гір та заморожувати в ньому фрукти та сиропи. Для такої справи були спеціальні бігуни, яких тренували для швидкого бігу, щоб сніг не встиг розтанути. А Марко Поло, знаменитий мандрівник, спробував морозову під час своєї подорожі до Китаю, а потім розповідав та поширював рецепти серед своїх земляків кулінарів. Кажуть, що один із цих кулінарів пригощав морозивом гостей на прийомі у Катерини Медичі. Відтоді без морозова не обходився жоден її урочистий обід. Секрет цієї смакоти природно кожен кухар тримав у таємниці і досить часто морозиво ставало причиною заплутаних та найжорстокіших інтриг. Мати свого особистого морозивника для знаті було так само важливо, як перекоря або швачку. А відбити кухаря у своїй суперниці або заклятого ворога стало навіть важливішим і престижнішим ніж відвести коханця або коханку. Навіть такому гурману, як Людовік 14, не в силах було відмовитись від цього дива кулінарії. У 1649 році з'явилося ванільне морозиво. Його придумав французький кулінар Жерар Дірсен. Після цього рецептура крижаного рецепту оновлювалась постійно. З'являлися все нові і нові сорти. Часи змінювались, пролітали століття, а популярність морозива не вчухає і досі. В наш час і рецептура, і технологія виготовлення цієї освіжаючої смакоти не є таємницею. Морозиво залишається одним із улюбленішим десертом і дітей, і дорослих. Отже, ми продовжимо говорити про морозиво. И э, про его якость. Ну вот мы пока шел сюжет, мы тут немножко беседовали, вот выясняли, в чем же польза, в чем же так сказать мороженого. Ну нужно сказать, что из чего состоит мороженое. Количество ингредиентов самое минимальное: молоко, сахар, масло, стабилизатор, эмульгатор и вода. Все. То есть, ну, про молоко и масло Значит, все молоко, давайте мы а, просто... про... а вот про масло, до речи, не оценено. Вот про молоко. Молоко может быть сухое, может быть свежее, так сказать. Но производители мороженого в основном все используют сухое молоко. Это связано с тем, что качество молока, которое собирает у населения, оно не всегда позволяет сделать мороженое. То есть его кислотность бывает намного выше, чем требуется для мороженого. И если это завод, который производит еще кисломолочную продукцию, то он это молоко как бы ну, на другую продукцию использует. А если это чисто завод по производству мороженого, то ему просто деть некуда. Поэтому все перешли на сухое молоко. Сухое молоко оно сушится в специальных условиях, и оно сохраняет практически все микроэлементы и большую часть витаминов. Так что это такой же полезный и качественный продукт, как и свежее молоко. Поэтому... А масло? Давай а, масло. Всем пунктам плана, да. например, а масло? Да, а масло? Значит, смотрите, вот у нас почему-то все очень пугаются растительных жиров. Хотя весь мир, вся Европа практически работает мороженое только на растительных жирах. Ферма Нестле, я думаю, как бы все знают эту фирму. они во, всех своих, во всей своей продукции, кондитерской, там, для детского питания и в том числе мороженое, используют пальмовое масло. Есть два вида пальмового масла, которое производится из плодов пальмы и из семян пальмы. Это пальмоядровое масло и кокосовое масло. Кокосовое масло – это очень ценный питательный продукт. Но мы же используем у себя подсолнечное масло, у нас растет подсолнух. А кокосовое масло, оно как-то более, так сказать, прижилось в Европе, вот, и оно использует. Это очень ценный и полезный продукт, который содержит много микроэлементов, много витаминов. И абсолютно его бояться не нужно. То есть это нормальный продукт, который его используют в мороженом с целью удешевления просто. А сливочное масло, это, конечно, Гораздо лучше. Ну, mm. не скажите. То есть, здесь можно спорить преимущества растительных и животных жиров. То есть, там есть свои плюсы там, есть свои плюсы и минусы там. То есть, там холестерин. Вот. Просто и, трошки дивно, да. что пальмового лея дешевше, а да. не наше мясцевое. То есть, где пальмы и где коровы? Ну, все же зависит от затрат на производство. У нас вообще очень затратное производство все. Ведь значительную часть стоимости мороженого на сегодняшний день не составляет эта стоимость энергоносителей. Мы вот. Думаю, дали по пунктах. Плану. По пунктах. Mm -hmm. С маслом как бы закончили. Да, пломбиры делаются исключительно на сливочном масле. Это качественное, хорошее сливочное масло. И вот, кстати, последние годы, 2-3 года последних, и этот год особенно, очень пользуются большим спросом пломбиры. Потому что, ну, не знаю, вот люди, наверное, какая-то ностальгия по прошлому, какое то что, может быть, больше доверяют своему продукту, то есть продукту, который производится там, где человек живет. И пломбиры пользуются большим спросом сахар сахар его как бы представлять не надо но здесь я хочу сказать так сказать несколько слов в пользу мороженого потому что при производстве мороженого требуется определенное количество сухих веществ которые дает сахар а в, и в мороженом сахар заменить абсолютно ничем нельзя никакими подсластителями никакими сахарозаменителями ничего а вот допустим при производстве э, напитков сладких, Дозованных. кондитерских да, изделий. Часто очень часто используют, например, аспартам. Это очень вредный продукт. Его в mm -hmm. мороженом, даже если бы кто-то захотел использовать, его просто невозможно использовать. Поэтому уже здесь как бы такой... Это, <тас> <таслость> <головок> <головок> если люди раздумают, выпить скляночку воды, Азованных, лучше съесть <головок> <то краше головок> <есть> мороженое. <головок> да. Теперь, что такое стабилизаторы-эмульгаторы? Особенно они обозначены буквой «Е», и это вызывает панический ужас у всех. Что такое буква «Е»? Есть Кодекс Алиментариус, это свод правил, которые приняты мировым сообществом для обеспечения безопасности пищевых продуктов, всего того, что употребляется в пищу. То есть все продукты здесь классифицированы, и они обозначены буквой, особенно пищевые добавки, они обозначены буквой Е. Ну, например, привычная нам лимонная кислота, тот же уксус, все остальные продукты, они имеют свой номер. Они разделены, допустим, это пищевые красители, это пищевые, допустим, там добавки, это стабилизатор. Стабилизатор – это элементарный крахмал. Ну, мы когда варим кисель, мы используем кукурузный или картофельный крахмал. Мы когда делаем желе, мы используем желатин. Точно так же в состав стабилизаторов для мороженого входит крахмал рожкового или гуарового дерева. Одно произрастает в Средиземноморье, а другое произрастает в Индии и Пакистане. Почему используют их? на да. крахмал. ну всегда Я в советском покупаю, союзе да. вот использовался картофельный крахмал почему сейчас потому что он э, ну как бы менее вяжущими свойствами обладает и дает э, не дает возможности сделать такую взбитость то есть сейчас все раньше вот была порция в стаканчике 100 грамм стаканчик остался тот же самый но в стаканчике сейчас 65 70 грамм даже 60 грамм, для того, чтобы получить такую взбитость мороженого, то есть насытить его воздухом, чтобы оно стало более легкое, более воздушное, более такое нежное на вкус, используют эти крахмалы, которые просто являются связующими для пузырьков воздуха и удерживают воздух мороженого. Вот и все. Используются желатины, добавляются в стабилизаторы для мороженого. То есть это все абсолютно природные, натуральные компоненты, которые ну, для человека ну, абсолютно безвредны. А скажите, пожалуйста, что до калорий. Вот для тех, кто ну, скидкует за свои фигуры. Ну, посмотрите, сколько там килокалорий. Так, слышите, прочитаты? Скажите, где на упаковке, Это, информация. Кстати, вот на, информация на упаковке. На любой упаковке должно быть обозначено, во-первых, логотип производителя, во-вторых, четко название продукции. Э, указан производитель, его адрес, телефоны контактные и, естественно, состав. То есть состав должен быть указан полностью, потому что ну, это как бы химическими лабораторными путями легко проверяется. 227 килокалорий. 227 килокалорий. Это в 100 граммах. 7. Здесь 65 грамм. Ну, элементарно 7. можно пересчитать, то есть вы получите здесь порядка 150 килокалорий. Кстати, вот самая страшная надпись. Гуаровая камедь. Что такое камедь? Это сок гуарового дерева, который как бы клей. Вот из него и получает этот крахмал, который используется, его высушивают определенным образом, там измельчают, это получается, это сок, которым дерево как бы залечивает свои раны, то есть, ну, обычно вот как на вишне мы знаем выделяется, да, такой вот, это точно такая же камень. камедь, это и есть сок. Вот а я ва... бачу, без гмо написано. А ванилин, ванилин идентичный натуральному. Ну, смотрите: значит, натуральный ванилин, который вот стручки ванили, да, это очень дорогой продукт. И в мире его используют ну в очень элитных сортах. Ну, надо сказать, что есть порция мороженого, которая стоит 3000 долларов. Боже То есть, там туда входит пищевое золото и прочее. прочее. Есть и такое мороженое? ваниль, ваниль натуральный никогда не используют в мороженом, потому что это, в общем-то, массовый продукт, и она будет очень удорожать стоимость. Используется ванилин, идентичный натуральному. Значит, что это значит? Каждое вещество имеет свою химическую формулу. Вот химическая формула искусственного ванилина, она абсолютно идентична формуле натуральной. Ну так удалось так вот подобрать и сделать и получить, что такой вот ванилин. То есть если вы возьмете химическую формулу натурального ванилина и химическую формулу синтетического ванилина, которые идентичны натуральному, они абсолютно одинаковые. То есть вы, как производитель морозов, стверджуете, берете на себя ответственность, стверджуете, что это безопасный Абсолютно. Абсолютно. Тогда, есть... как Видите же, это якость мы купуемо у магазини. мы ну, прочитали на этикете все это написано. написано без ГМО, адреса гробника, да. без иже. ГМО, потому что здесь в принципе нечему содержать ГМО. И потом каждый продукт, который мы получаем, на него тоже идет сертификат, и там, допустим, указывается содержит, не содержит. Но здесь нет сои, здесь нет таких, как бы, ингредиентов, которые бы содержали э, ГМО могут отличаться, допустим, если мороженое цветное или там, допустим, содержит какие-то красители, ароматизаторы, то э, могут использоваться синтетические, могут использоваться натуральные. Мы в основном используем натуральные. Ну вот, например, сертификат, который э, для красителей. Вот читаем, натуральный краситель желтый. Он производит, значит, дословно яркий желто-оранжевый натуральный краситель и получаемый, получаемый из растения куркумы. Mm -hmm. Голубой краситель. Тут вот на коже. Барник есть свой сертификат. Конечно. Ой, про голубой краситель всегда было интересно, как можно да. голубой. Это становится. из кожицы. Вот, пожалуйста, содержит натуральный краситель, приводится его латинское название, yes. экстракт из кожицы винограда. Голубой краситель получают также из краснокочанной капусты. Краснокочанная капуста, ну, да? да. поела васильки, стала ну, да. Нет, это слишком, так сказать, Голубого упрощенный вариант. Вот, можно показываю. использовать синтетически. Это гораздо более дешевые варианты. Есть красители, которые, ну, как бы рекомендованы только для пищевой промышленности и все. Поэтому в, в составе указывается, это натуральный пищевой краситель или и это не натуральный, не, не натуральный пищевой и краситель. И давайте два слова насчет свернуть и увалу, когда купаешь морозово. Ну, якідризне перед... відрізнити, буває, не От Вот нещодавно я е, ела морозово, е, и наблумувався стаканчик и вышло, что сверху такая великая купа морозова, А в середине а пустка. Нема. Ну смотрите, э, прежде всего нужно посмотреть э, плотная ли порция, вот даже на ощупь, поверните, чтобы она была плотной. Mm -hmm. Мы можем а, так, плотная. Можете, плотная. Можете открыть. открыть. А как правильно открывать морозово? Ну смотрите, так, здесь есть шов здесь, <laughs> есть шов, здесь есть спайка идет. От ви його Почетку, Галю, і і, і пошло ви палочки. розкрили. Вот mm. ви достали порці А oh. Ані малюк вчора дивився, ну чому так верх морозово завжди не тим боком, як я відкриваю. <laughs> <laughs> ну, подумайте, mm -hmm. тогда будет тем боком. Mm. Вот, то будет такая это вот металлическая пористая, металлическая. красивая структура. Это уже говорит о том, что это свежий продукт. Угу. Если мороженое деформировано, вот вы на ощупь, допустим, трогаете да, в мороженое, оно деформировано, это значит, что оно размерзлось, где-то не условия да. хранения не были выдержаны, и потом снова заморозилось. Это такое мороженое лучше уже, как оно, оно теряет просто свои вкусовые качества. Еще один очень важный момент. Вот э, есть такое понятие консерванты, да? Вот все боятся консервантов. Так вот, мороженое единственный продукт, который не требует консервантов никаких. Почему? Потому что для него консервантом является холод. Хранится мороженое при температуре порядка минус 30, даже и ниже градусов. Поэтому здесь не требуется, если, допустим, продукты длительного хранения, там, которые, срок хранения исчисляется не часами, не днями, а более длительно, то понятно, что в такой продукт внесены консерванты для того, чтобы предотвратить процесс развития микроорганизмов. Вот. А мороженое, оно просто вот в холоде... Ну вот Мамонт в вечной мерзлоте пролежал несколько миллионов лет, да, ничего. его откопали. А сколько можно сберегать морозового? Ну, смотрите, по государственному по, по, по стандарту <laughs> сейчас год при температуре минус 24 градуса, плюс минус 2 градуса и 10 месяцев при температуре минус 18. А если купили и все не съели, в морозилку поклали? Ну, пожалуйста, храните. Ничего страшного, ничего храните страшного. его сколько вам понравится. В принципе, это понятие относительное, потому что оно при такой температуре может храниться, как бы, очень долго. И вы знаете, вот нас как производителя всегда вот возмущает, допустим, там 3 5 января покупатель приходит в магазин и говорит: "У вас мороженое этого года?" Вот. то есть новогоднюю ночь нужно произвести потому что то которое сделано в октябре в ноябре оно уже прошлогоднее и такая бы элементарная можно сказать даже неуважение к производителю потому что есть нанесен срок хранения мороженого он обусловлен физическими характеристиками этого и в общем то реально обоснован потенциалом этого продукта и требовать, допустим, там в январе-феврале мороженого, говорить, что произведено в сентябре, оно уже как бы не, ну, как бы не совсем хорошо. Ну что ж, Отже, мы желаем успеху успех у наших выроднеков. Так. Выроднекове. Вот же будем естем, будем правильно теперь. Ира Семенина, морозово растает, мы же повинны его бреду вадить. Вперед! <laughs> Ваши нашим глядачам. Я желаю всем, во-первых, приятного лета, во-вторых, хорошего настроения. Кстати. Есть такая как бы очень ценная мысль. У вас был плохой день, съешьте мороженое. У вас был хороший день, отметьте его мороженым. То есть мороженое ⁇ это продукт радости. Я всем желаю как можно больше радости в жизни. Отмечать эту радость прекрасным продуктом мороженого, абсолютно его не бояться, доверять производителю, которого выбрали, выбрать своего производителя, ну и кушать как можно больше. Мороженое. Дякую Дякуємо вам. вам за то, что залетали до нас. Дякую вам. Спасибо вам за, вам за, за приглашение. Справу, вы Спасибо за приглашение.